Здравствуйте! Сегодня в видео-мастер-классе мы с вами свяжем вот такую вот корзиночку, которую можно подвесить на детскую кроватку. Корзинка очень классная, помимо того, что она выглядит красиво и оригинально, она еще и очень функциональная, в нее можно сложить любимые игрушки, либо какие-то важные вещи, которые должны быть под рукой, например, подгузники или детские крема. И также она отлично подойдет на подарок, и ее достаточно просто связать даже начинающим вязальщицам. Что нам понадобится для того, чтобы связать вот такую корзинку? Один моточек пряжи триколина, трикотажная пряжа, состав 100% хлопок, ширина нити 7-9 мм, длина нити 100 метров. Я выбрала вот такой вот цвет, который называется топаз. Очень классный цвет, в голубых оттенках, подойдет для корзиночки мальчику. Также нам понадобится крючок номер 7, я вяжу семеркой. Крючок поменьше, либо игла. Как бы и то взаимозаменяемо. Это для того, чтобы спрятать кончики в конце вязания. И 2 пуговицы на выбор, какие вам хочется. Я взяла пуговицы деревянные. Их размер, если я не ошибаюсь, 2 сантиметра в диаметре. Вот так вот они выглядят. Мне очень нравится. Сейчас, еще покажу вам. Вот так вот, смотрите, расстегивается, да, корзиночка вокруг кроватки. Надевается и обратно очень удобно вот так вот застегивается. Вот, чтобы вы знали, к чему мы придем. Я уже открыла пряжу. И сейчас немножечко расскажу, как мы будем вязать. Вязала всю корзинку я по спирали. Вот так вот. То есть швов здесь нигде нет. Переход не заметен, потому что он у нас в этой части корзинки, да, которая будет прижиматься к самой кроватке. И она как бы совершенно не акцентируется, да, то есть мы видим вот эту часть, видим пуговицы, лицевую, то есть смотрите, как выглядит, перехода не видно. Также вы можете украсить какой-то бирочкой или каким-то, не знаю, еще пуговичками, чем-то украсить эту корзинку, и вообще будет очень классная, обалденная у вас такая вещь. Вот. Ну что ж, давайте перейдем к самому вязанию. Так, разматываем пряжу, да, немножечко предварительно. И делаем кольцо. Кладем ниточку вот так вот на руку, дальше вокруг пальцев обматываем и немножечко вот сюда вот накрест уводим. Берем крючок номер 7, заводим крючок вот сзади в кольцо, подхватываем нить, выводим и придерживаем. Теперь я перехватываю нить, перевожу ее в удобное положение для вязания. Нить я достаточно вытаскиваю, то есть я не делаю маленькую петлю, я стараюсь немножко так вот оставить запас. Снизу завожу крючок под рабочую нить и вывожу в петельку. Немножечко можно подтянуть, проверить. И вот здесь вот увожу нить, чтобы она не болталась. То есть я не оставляю петлю, а увожу ее так, чтобы она вот обхватила крючок, и все. Это первая петля. Дальше повторяем, да, то есть заводим крючок в кольцо, подхватываем, выводим. Тут уже я слежу за тем, чтобы нить, вот, которая петелечку эту формирует, чтобы она была вровень с петлей, которая осталась на крючке. Дальше подхватываю рабочую нить и протягиваю уже через 2 петли, которые у меня сформированы на крючке. Вот таким вот образом. И набираю раз, 2 уже есть, получается еще 5 петель. Вот 3 формируем. Немножечко их вот так вот стягиваю. И 4, 5 и 6. Как я проверяю? Смотрите, можно посчитать косички, да, которые у меня есть уже здесь вверху. 1, 2, 3, 4, 5. И у меня их должно быть 6. То есть я опять завожу
крючок и делаю петельку. Так, вот что у нас получилось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 вот таких вот косичек. Получается, я набрала 7 петель, и у меня сформировалось 6 косичек. Дальше вот этот хвостик, который у меня находится, да, вот здесь, вот в этом кольце, я затягиваю, вытягиваю, и таким образом формируется у меня круг. Вот. Подтягиваем и оставляем его здесь. Дальше что мы делаем? Опять проверяем, чтобы здесь не оставалось слишком много нити на крючке. Мы находим вот эту первую косичку и в нее, как бы под нее, да, вот, то есть первая и вот вторая, видите? Так, сейчас покажу. Вот две вот этих вот ниточки, которые формируют косичку. Еще разочек, смотрите. Вот, 1, 2, вот сюда. Я ввожу крючок, подхватываю нить рабочую, протягиваю. Достаточно оставляю, чтобы у меня сравнялись вот на крючке эти нити, да, то есть не подтянутую, а вот так вот вытаскиваю, попышнее делаю этот сам столбик. Под рабочую нить ввожу крючок и протягиваю. 1, 2. Таким образом я формирую второй ряд. Видите, какой переход? То есть не было никаких соединений, просто вяжу дальше, да, как бы, и чтобы не запутаться в этих рядах, я просто сейчас эту первую петелечку беру и отмечаю маркером. Каким образом я отмечаю? Вот я провязала петлю, и вот у меня эта шапочка сформировалась. Я эту шапочку беру и помечаю маркером. То есть я начала второй ряд. Второй ряд мы вяжем по схеме круга. Соответственно, второй ряд у нас весь полностью идет с прибавками. В первую петлю я должна провязать 2, получается, петли. Первая у меня связана уже. Я ввожу крючок туда же, да, где у меня только что была провязана первая вот эта вот наша галочка, ввожу под косичку, точно так же вытягиваю и формирую вот вторую галочку. Получается, в первую петлю мы провязали 2 петли. И точно так же я вяжу в каждую следующую шапочку по 2 петли. Я подошла вот уже к маркеру, и у меня вот осталась последняя косичка перед маркером, да, то есть последняя петля, которую необходимо удвоить. И смотрите, я еще раз покажу, да, то есть куда выводится крючок. Вот эту косичку очень хорошо видно. И вот я как бы под нее, то есть первую нить и вторую захватываю, вывожу крючок, вот так вот будет выглядеть на изнанке. Подхватываю эту рабочую нить. Вытаскиваю ее, еще раз смотрите, так, чтобы вровень она была с петелькой, которая у меня уже на крючке сформирована. Да, то есть о чем идет речь, то есть вот не вот так вот, да, чуть-чуть вытащить, а прямо вот так вот вытащить, чтобы она такая была достаточно пышная, да, свободная. И протянуть 1, 2, и точно так же ввожу туда же, да, вот вторую. Да, то есть смотрите, сейчас немножечко вот у меня большая осталась, я ее подтянула. 1, вот, проверили, 2. И мы таким образом завершили второй ряд. Теперь, как мне понять, что я действительно все правильно сделала? Мы считаем, начиная от вот этой вот нашей помеченной маркером петельки, и считаем наши косички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Было в первом ряду у нас 6 петель, да, ну как бы 7, но мы пропустили одну, вот мы под шапочку связали, и мы их удвоили. У нас получилось таким образом 12 петель. В следующем ряду
мы будем сейчас переходить на третий, мы будем удваивать через одну петлю, то есть в одну петельку мы будем вязать двойную, вот этот вот двойной столбик без накида. В следующую петлю мы будем вязать один столбик без накида. Начинаю я с удвоения сразу. Мне так проще. Снимем маркер. И в первую петлю мы сейчас сразу же провяжем с вами удвоенную, да, петельку. То есть первая косичка. Надеваем маркер, чтобы не запутаться. Помечаем первую петлю третьего уже ряда, и точно туда же, да, вот где у нас связана эта косичка, мы провязываем вторую петельку третьего ряда. Вот удвоенная петля. В следующую, вот сюда под косичку я ввожу и провязываю, в следующую провязываю один столбик без накида. И вот таким образом, чередуя, теперь опять удваиваем, я ввожу и раз, и 2. Вот. И тут уже вяжем одну. Следующую удваиваем и одну. Так до конца ряда. Так, смотрите, видите, я вот нырнула, и у меня вот тут торчит немножко. То есть я беру и подтягиваю так, чтобы у меня примерно, ну, как бы одинаковые, да, были вот эти вот, получается, столбики. Тут двойная была, в следующую одинарная. Они не должны и болтаться, но и не должны быть слишком затянуты. Это нам не нужно. Почему не нужно слишком затягивать? Ну, потому что будет очень, как бы, перетянута пряжа, и будет больше в вашем полотне вязальном, да, если так можно сказать, будет больше разнообразных дырочек заметно, да, ну, то есть это как бы не очень красиво просто. Ну и сложнее, кстати, регулировать, да, то есть можно просто перетянуть где-то, и потом сложно это выровнять так, когда достаточно среднее такое натяжение, проще, потому что полотно ложится более ровно, нет никаких, эту корзинку не обязательно слишком туго вязать, скажем так. Смотрите, в последнюю петельку, да, вот которая у нас перед вот этой вот отмеченной маркером, у меня получилась одна петля, да, потому что мы начинали с удвоения, вот оно, удвоение наше, то есть соответственно завершаем, в завершении у нас одна петля. Можем опять пересчитать косички, должно быть их 18. Давайте считать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Да, то есть в каждом следующем ряду у нас будет на 6 петель больше. Четвертый ряд. Четвертый ряд у нас будет таким образом, да, то есть по схеме круга мы работаем. Кто знает, тот понимает, о чем речь. Кто не знает, я рассказываю. Мы просто сейчас будем вязать одну петлю и удвоенную. То есть у нас было чередование одна через одну, да, то есть как бы удвоение, нет удвоения. А теперь у нас будет 2 петли и потом удвоение. И в каждом последующем ряду мы будем увеличивать вот эти расстояния между удвоениями на одну петельку. В первую я сейчас ввожу крючок, достаю петелечку и провязываю, получается, одинарную. Не забываем, да, то есть провязали в первую петлю, сразу же отметили. Дальше сюда провязываю опять-таки без удвоения, вторая петелька. И вот как бы я еще себе слежу всегда удвоение, после удвоения в следующую петлю у меня удвоение, да, то есть я проверяю себя, даже если я вдруг потерялась, я могу по этому ориентироваться, где я сейчас нахожусь. Ну и, соответственно, эту схему мы провязываем до конца. И 1, и 2, и удвоение.
последняя петелечка, да, я ее удваиваю. Опять-таки, как бы, чтобы сошлось вот эта вся наша схема. Мы начинали с одной петельки, то есть раз, да, и вторая у нас тоже была одинарная, и удвоение. И по нашей схеме получается, что я как раз должна закончить удвоением, да, то есть через каждые 2 петли у меня прибавка. Все сошлось. Начинаем следующий рядочек. Опять смотрим, что у нас должно происходить. У нас было здесь 2 петелечки без удвоения. Теперь должно быть 3 петельки без удвоения. Соответственно, если я сюда 1, 2, 3 провяжу без удвоения сразу, то у меня прибавка получится как раз над прибавкой. Это не очень хорошо, потому что тогда эти места будут заметными, да, то есть тут везде будут такие как бы появляться, как скажем, такие небольшие, ну, как что ли, рожки, не знаю, то есть вот будет такое место видно будет, да, его вот тут вот. Поэтому мы немножечко сдвигаем. Каким образом я сдвигаю? Как я вам говорила, мне очень удобно ориентироваться. Вот есть удвоение, и значит я следующее буду вязать вот за ним сразу, да, то есть как тут, смотрите, 1, 2, и вот у меня 1, 2, да, то есть теперь вот тут вот 1, 2. Соответственно, тут удвоение. Тут будет 1, 2, 3 одинарных. Соответственно, в эту первую, самую первую, мне необходимо провязать удвоение. Ничего страшного, что здесь будут рядом эти прибавки. Этого не будет видно. Давайте провяжем эту удвоенную петлю. Соответственно, опять-таки, да, я провязала первую и сразу же отмечаю маркером, что это первая моя петелька, чтобы не потеряться. Вот, и туда же ввожу крючок, достаю и провязываю вторую, да, то есть получилась у меня вот эта вот первая петля. Теперь вяжем 3 без прибавок. И 1, и 2, и 3. И вот как раз то место, где я хотела сделать прибавку следующую, мы в него провязываем 2 петли. Вот, и совершенно так же точно мы провязываем с вами до конца ряда. Так как мы начали с удвоения, в конце вот в эту петелечку у нас должна быть одинарная петля. Так вы можете себя проверить, что все сошлось. Провязываем ряд до конца. Итак, я завершила, это какой получается 5-й ряд. Сейчас мы переходим на 6-й ряд. И вообще у нас с прибавками 7 рядов. Вот, поэтому нам еще 2 ряда с прибавками необходимо провязать. Я вам их покажу полностью. Смотрите, мы переходим на 6-й ряд. И что мы делаем? Тут я уже очень просто, как бы ничего не выдумываю. Я вяжу без удвоения петлю, без удвоения. И после вот этой вот прибавки, как я уже и говорила, как я люблю делать, я делаю прибавочку в эту петельку. И дальше вяжу уже, получается, 4, 1, 2, 3, 4 своих петли без прибавки и попадаю опять в нужное местечко, где прибавляю. Вот, таким образом вяжем следующий ряд. Снимаем опять наш маркер и провязываем. Раз, первое. Опять же, не забываем отмечать, чтобы не высчитывать. На самом деле можно все время считать, да, эти как бы петли, но можно задуматься и пропустить, потом сидеть высчитывать. Это просто лишняя работа. Есть такие удобные маркеры, которыми можно отметить и наслаждаться процессом, думать свои мысли. Так, смотрите, здесь я вам хочу
опять остановиться и еще раз проговорить. Вот у меня прибавка последняя и 2 одинарные петельки, да, я сейчас провязываю. И это правильно, да, опять у нас замыкается наш круг, смотрите, потому что здесь мы начинали опять-таки с 2 одинарных петель и потом делали удвоение. Вот видите, раз, два. Но у нас в этом рядочке между прибавочками 4 петли. Соответственно, чтобы как бы, да, вот все, сошелся круг, у нас эти 2 остались вот здесь. То есть у нас опять-таки будет 1, 2, 3, 4 удвоение. И так по всему кругу. Вот. Надеюсь, понимаете эту логику. Вот. И, соответственно, сейчас будет финальный, да, наш как бы 7-й ряд с прибавками. Я вяжу их столько здесь для формирования корзиночки. Что я делаю? Опять, чтобы не слишком много думать, как бы это не смешно не звучало, да, то есть я просто делаю опять-таки одинарную, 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 и после прибавок я делаю удвоение, да, то есть мне очень так нравится, мне удобно, я не путаюсь, и полотно вязания выглядит классно, то есть нету никаких переходов, все очень гладенько, поэтому мы делаем опять-таки, начинаем с одинарной, вяжем их 4 и здесь делаем удвоение. И потом у нас будет 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5 и удвоение. Опять-таки вот в нужном месте, в необходимом. Так, переставляем традиционно наш маркер. Так, возвращаем сюда. И идем 2 и 3 и 4. И вот здесь вот делаем прибавку. 1 и 2. Так, для того, чтобы вот не заниматься, как я сейчас, разматыванием на каждом этапе, ну, хотя сейчас для корзиночки мне это как бы несложно делать, но вообще предварительно вы можете размотать ролик, либо бобину, либо, ну, как бы ваш материал в какую-то корзину или в какой-то, не знаю, лоток пластиковый, в любой ящичек, то, что вы используете, да, чтобы вот ниточка не валялась по всей квартире, но в то же время, чтобы она уже была размотана, и вы могли не останавливаться более длительное время, не так, как я, через каждые буквально 5 минут разматываю. Но я же говорю, сейчас для вязания корзинки, да, то есть когда это, в принципе, достаточно быстро, я не вижу в этом проблемы. Итак, вот она моя финальная петелечка, как раз, да, чтобы закончить наш круг. И смотрите, что у нас с вами по плану дальше. Я сформировала, получается, дно, да, то есть как бы с прибавками вот этот круг мы сделали. А теперь мне нужно, я покажу сейчас на примере корзинки уже готовой, да, что будем делать дальше. Этот круг связан, теперь просто мы должны провязать вот эти вот стеночки вверх. Значит, сейчас, если я не ошибаюсь, у меня всего от начала получается 17 рядов. Соответственно, мы с вами 7 уже провязали в донышке. Значит, 10 рядов мы должны провязать вверх. Эти 10 рядов каким образом мы вяжем? Мы вяжем их абсолютно спокойно и не напрягаясь, да, то есть вот этот вот маркер. Смотрите, вы можете его переставлять на каждый последующий ряд, а можете оставить просто здесь и как бы видеть его, да, где у вас ряд заканчивается. То есть вот вверх будете смотреть и видеть все время этот маркер. А сейчас мы будем вязать вот таких вот 10 рядов вверх без прибавок. То есть мы просто, я не буду переставлять маркер, смотрите, я его вот здесь вот оставляю. Мы таким образом, да, то есть вот просто вот этим узорчиком, галочки, да, вот тут вот, вяжем по кругу без прибавок, без любых каких-то других вариаций, просто вытягиваем ниточку и все время контролируем натяжение, да, то есть по крючочку ориентируемся, вот так вот вяжем по кругу вверх, вверх, вверх 10 рядов.
Давайте я с вами провяжу сейчас, допустим, 2 ряда, и дальше вы довяжете их сами. Итак, смотрите, вот первый рядочек, видите, я ориентируюсь по этому маркеру, вот я его провязала. Соответственно, у меня уже не идет расширение, видите, а все больше и больше корзинка скручивается, и так она пойдет вверх. Давайте вяжем дальше, точно так же, ничего не меняем. Возвращаюсь к вам. Смотрите, вот завершился 3-й ряд. Видите, я опять-таки ориентируюсь по этому маркеру, что удобно, и вижу, где у меня вот сошелся рядочек. Соответственно, точно таким же образом мы уже с вами провязали 2 ряда. Мы еще вяжем вверх 8 рядочков. Так, я возвращаюсь к вам. Смотрите, сейчас посчитаем с вами вместе одинаково, как я считаю ряды и на каком рядочке я начинаю вывязывать ручки. Значит, смотрим на вот этот маркер. Теперь считаем от маркера вниз, да, то есть если вниз брать, вот это первый ряд, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, да, 7 рядов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Теперь от маркера опять считаем вверх. Первый ряд, да, то есть вот он начался, вот он, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И сейчас мы начинаем 9-й ряд. И вот этот ряд, это уже ряд с ручками, и в принципе это как бы финальный ряд. 10-й ряд это, ну как бы не ряд, это уже мы обвязываем, да, то есть я вам немножечко неправильно сказала. Но с другой стороны, вы можете сами смотреть и выбирать, какую корзинку вы хотите. Например, вы хотите корзинку меньше, тогда вы вяжете меньше рядов. Если вы хотите корзинку наоборот еще глубже, вы вяжете еще больше рядов. Но вот именно такой размер корзиночки, вот такая, как она выглядит, да, у меня вот беленькую вам показывала. Давайте еще раз вернемся. Эта корзиночка, которую можно связать из одного моточка триколина, то есть там остается небольшой совершенно кусочек еще нити, и это классно, что вам не нужно уже думать про расчеты, то есть здесь все уже как бы рассчитано для вас, то есть вы вот вяжете вот такую корзинку, и вам достаточно одного мотка, и это немного и не мало, да, вот. Еще если хотите, как бы давайте глянем, что это за размер, я вначале не померила, да, то есть вот если отсюда брать, ну вот до дна 23, то есть это где-то вот она висит, это где-то 19 в самом широком, да, месте, 19, ну вот видите, как бы на тоже на 20, на 22, вот, то есть решайте сами вы. Поэтому возвращаемся. Я провязала, получается, 8 рядов после прибавок наших, да, то есть уже 8 рядов без прибавок, и перехожу на 9-й ряд и вывязываю сейчас ручки. Смотрите, мы ориентируемся по этому опять нашему маркеру и смотрим еще вот на что. Так как у нас корзинка связана по спирали, у нее есть немножечко, видите, бачок такой, то есть тут видно вот эту вот пиптик, и он как бы этот пиптик, если можно так сказать, он немножечко не посерединке. То есть что я делаю? То есть я визуально хочу выровнять, то есть вот так немножечко, да, чтобы она вешалась. Соответственно, видите, я ручку не здесь начинаю, а немножечко дальше, вот тут вот планирую вывязать ручки. По форме так симпатичнее. Вот, поэтому я после маркера еще, да, вяжу 4 петли. Вот, довязываем ряд сейчас, это я завершаю еще ряд, вот раз, и завершаю, и 2. Вот, и сейчас вот тут вот еще вяжу 4 петли. И 1, и 2, и 3,
и 4. Вот, связала 4 петли. Теперь вот отсюда я начинаю формировать ручки уже. Каким образом? Тут немножечко вот так подтягиваем и просто вяжем вверх, да, вот такие воздушные петли. Вяжем их 21 штуку, то есть одна, вот это первая петля воздушная. Теперь вот вторая. Теперь смотрите, сразу вам говорю, то есть их вот первый можно подтянуть, ну а дальше вяжем их достаточно свободно, да, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 15, 16, сейчас так досчитаю, 17, 18, 19, 20, 21. Вот, 21 воздушные петли. Вот такая косичка. Теперь разворачиваю вот так вот к себе вязание, косичку эту отвязанную. Первую вот эту вот косичку мы оставляем, пропускаем ее. И вот сюда вот в такой вот как бы хвостик, что ли, от косички я вытягиваю и провязываю эту воздушную, ой, не воздушную, господи, а столбик без накида, да, уже провязываю. И точно так же нахожу эти вот такие шапочки косичек, вот, и в них провязываю столбики без накида. Контролируйте, смотрите, тут получается в чем сложность. Сложность в том, что когда вы вводите крючок вот в эту сторону, да, с этой стороны, у вас вот тут вот косичка реагирует, и она затягивается достаточно сильно. Вот, поэтому старайтесь осторожненько, сильно не затягивать, не тянуть именно вверх вот эту. И вот тут тоже старайтесь опять-таки проверять, что у вас пышненькими получаются вот эти вот косички. Так, вот тут вот видите, вот у меня торчит, вот я немножечко раз и подтягиваю. И тут тоже я смотрю, чтобы у меня косички были одинаковые, потому что эти косички будут видны. Это стеночки наших ручек, и, ну, чтобы все выглядело эстетично, красиво, ровненько, мы контролируем эти моменты сразу в процессе вязания. Так, идем вот так вот постепенно, возвращаемся. Тут главное не перетягивать, главное вот спокойно так, да, вязать, чтобы у нас не было слишком. Вот с этой стороны, видите, оно немножечко все равно как бы подтягивается, и этот момент нужно учесть. Так, уже сейчас вот мы подходим к финалу ручки. Так. Вот, и самое вот у нас первое, да, вот так вот мы провязали. Смотрите, каким образом мы крепим дальше с вами. Значит, мы вот возвращаемся сюда, и тут вот я ввожу не сюда, да, сразу, потому что, ну, будет такая небольшая как бы дырочка у нас тут образована, а вот в этот, как бы в этот, не колосок, в эту косичку я ввожу крючок, то есть я делаю один столбик без накида и вяжу галочку в раскол, вот, таким вот образом. То есть я немножечко тут добавляю. И дальше я продолжаю, то есть я ввязываю уже под шапочку. Вот, таким образом я немножечко сильнее заполняю вот тут вот это вот пространство. Видите, вот как у нас получилось с вами. Вот, теперь что можно сделать? Видите, у меня немножечко вот все равно вот тут вот тянет. Я могу взять, например, крючок поменьше и просто вот эти вот косички немножечко вот так вот пройтись, как бы их подвытянуть, да, то есть те, которые особенно у меня тут поменьше, вот я немножечко, видите, их раз
Вот она маленькая, видите, я так раз подтягиваю, и она становится пышнее. И вот так вот просто прохожусь. Немножечко, ну, осторожно, тоже сильно так не тяните, как бы спокойно это все делайте, да, то есть, чтобы вы не перетянули. Вот, и вот эти вот косички просто мы вот так вот немножечко разравниваем. Видите? И уже она выровнялась, эта ручка, уже так не тянет здесь. Ну, а то, что она немножечко так вот еще изгибается, то мы это выровняем уже на этапе отпаривания и выравнивания нашей корзины. Вот. Видите, еще что тоже не проговорила, мы вяжем таким образом, что это у нас изнанка на самом деле, да, то есть мы потом вывернем с вами, и вот наши красивые вот эти все, как они, галочки, да, вот все время забываю это слово, они у нас появятся здесь. Так, давайте вернемся и пойдем дальше, что тоже сразу хочу проговорить и сакцентировать этот момент. Мы провязали вот эту вот галочку, да, то есть вот она. И дальше мы считаем, вот это уже первая будет у нас петелька. Мы вяжем 10 петель. И дальше вяжем вторую ручку. Да, то есть вот у нас первая, раз. Дальше также вот сюда. И 2. И 3. И 4. 5. 6. 9. И вот вяжем 10. Есть. Связали 10 петель. И начинаем вязать ручку. Раз. 2. 3. 4. Так. 18, 19, 20, 21. Вот, 21, 21 воздушная петля. Так, я опять выполню свою миссию главную, размотать нить. И отсюда переворачиваем, да, вот так вот. И начинаем провязывать. То есть первая, вот она, видите, на крючке у нас ниточка. Тут вот сразу видно вот здесь косичка, а здесь вот это вот такая лента. И вот вторая, вот мы в нее, да, протягиваем. Оп. She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make... Так, приближаемся опять к самой корзинке нашей. Вот, и смотрите, видите, как у меня тут закрутился прямо этот хвостик. Я тоже сейчас, давайте завершу. Так, смотрим, как мы опять крепим. То есть вот наша косичка, да, вот выходила отсюда. И вот у нас петелька, мы вот в раскол этой галочки протягиваем. И таким образом вот мы фиксируем с вами эту ручку. Теперь я опять беру крючок поменьше. И вот тут вот, чтобы меня все устраивало, я прохожусь и поправляю галочки, да, то есть мне не нравится, что они такие перетянутые, что вот так вот у меня, видите, сюда скручивается в одну сторону ручка, поэтому я немножечко вот так вот помогаю ручке и косичкам разровняться и подтягиваю с помощью крючка поменьше, прохожусь вот так прям по каждой косичке и регулирую вот это вот натяжение, немножечко выравниваю. Вот. Все, видите, совершенно, ну, как бы по-другому выглядит. И возвращаемся опять. Довязываем, получается, это наш финальный ряд уже, да, завершающий ряд. Поэтому еще на что хотела бы обратить ваше внимание, чтобы вас, да, уже как бы, когда вы довяжете, все устраивало. Это следите за тем, чтобы у вас вот тут вот вверху, да, то есть все косички были примерно одинаковыми, потому что их будет видно. И просто чтобы вас не смущало это все,
следите сразу. Так, сейчас еще проговорю, куда я следующую провязываю. Смотрите, вот мы провязали в галочку, и следующая вот эта шапочка сразу, которая, да, то есть я не пропускаю, а вот сюда же я провязываю первую, скажем так. И дальше мы едем с вами в каждую галочку. Вот они, эти косички, которые необходимо проконтролировать. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. И давайте с вами посмотрим, как мы вообще дальше завершаем и что делаем. Вот, на самом деле у нас уже корзиночка наша готова, но я еще делаю обвязку. Поэтому вот мы довязали, смотрите, с вами ряд. И вот тут вот, как мы видим, у нас, да, вот последняя наша петелька. Вот. И когда вот у нас уже здесь вот начинается следующая петля, когда мы дошли, да, которая формирует ручку. Вот в нее мы начинаем нашу обвязочку. Каким образом? Да, самым обыкновенным, да, то есть мы вводим вот сюда крючок, но дальше уже эту же петельку, которую вытащили, мы продеваем вот в косичку. И так мы делаем полностью аж до этого местечка, где у нас переход. Тут тоже, что важно, важно спокойным быть и контролировать все время, что у нас эти косички примерно одинаковые, да, то есть не перетягивать и не оставлять слишком свободными. Вот. Так мы делаем полностью весь ряд. Сейчас вот тут вот, конечно же, я вам на ручках покажу. Тут не все так однозначно. Сейчас немножечко так вот положу корзинку, чтобы вам было хорошо видно. Так. Смотрите, мы подходим к краю наших ручек. Вот здесь вот у меня, вот перед поворотом я провязываю последнюю петелечку. И дальше я сейчас провяжу сами петельки, которые будут застегиваться, да, которые будут на пуговичку надеваться. Я делаю одну петлю воздушную, я делаю вторую петлю воздушную и третью воздушную петлю. Вот. Дальше вот у меня поворотная петелька, ее я пропускаю и нахожу петельку, которая уже у меня вот как бы повернула и начинает ряд в ручке. Вот, и в нее сюда под косичку точно так же я провязываю нашу косичку, да. То есть таким образом у меня появляется вот здесь вот такая вот петелечка. В эту петелечку мы, соответственно, будем с вами продевать пуговичку. Вы можете, если у вас пуговичка меньше либо больше, сделать петелечку своего необходимого вам размера. Я еще немножечко разматываю нить. И вот, смотрите, у меня уже тут клубочка совсем чуть-чуть осталось. Видите, как хорошо? Ну и мы как бы уже завершаем корзинку, да? Вот, повернули. И также я провязываю с этой стороны, делаю эту обвязку. Я обвязку делать рекомендую, потому что все-таки это ручки, да, ручки, на них будет все равно нагрузка, вес. И не то, что они порвутся или еще что-то, нет, конечно же нет, просто так ручка будет более плотная и, ну, немножечко, скажем так, укрепленная, уплотненная, что тоже позволит избежать такой скорой деформации, да. Так, здесь, смотрите, тоже, вот мы приходим уже, да, к этому моменту поворота, ну и здесь вот, соответственно, тоже сюда мы провязываем и поворачиваем. Вот, то есть под каждую косичку мы вяжем нашу вот эту вот вторую косичку, да, двойную делаем.
Вот. Так. Здесь тоже вот начинается, да, наша ручка, поворот. И вот мы сюда тоже провязываем. И поднимаемся вверх. То есть полностью по контуру нашей корзинки вот так вот мы ведем нашу обвязку. Подошли опять к краешку. Давайте тут еще раз покажу, да, то есть вот у нас идет рядочек, и вот у нас самая крайняя петля в рядочке. Вот, от нее мы ее провязали, и от нее считаем первая воздушная петля, вторая, третья воздушная петля. Дальше вот петля, которая у нас на повороте, и следующая петля у нас как раз вот тут вот, да, уже начинает, вот повернула и начинает следующий ряд. Ну и мы, соответственно, в нее провязываем раз и 2, 3 и вот так вот вяжем. Так, тут тоже опять проверяем, да, то есть проверяйте, если хотите со мной этот момент, тоже тут вот эта вот петелька. А ну-ка, кстати, если вот так вот сделать, уплотнить. Да, даже смотрите, вот у меня только что, видите, была тут такая, ну, как бы дырочка образовалась. Можно вот сюда ввести тоже как бы в эту галочку. Ой, зацепила. Ну и дальше под косички, да. Вот, и довязываем до конца ряда. Обвязочку эту делаем. Вот, мы подходим уже с вами к завершению. У нас вот здесь вот переход был возле ручки, поэтому сейчас внимательно мы вяжем, ничего не меняем. И подходим ближе к этому месту, да, то есть вот тут вот мы провязываем и в принципе уже обрезаем нашу нить, будем ее прятать. Так, давайте сейчас спрячем наш хвостик. Я вытягиваю нить. Да, полностью вот вытягиваю сюда. Сильно не тяните, чтобы вот эта петелечка не уменьшилась, не затянулась сильнее. Так, и вот теперь вот крючком поменьше, да, вот в следующую косичку сюда ввожу крючок. Вот. И вытягиваем на эту сторону. Есть. Теперь переворачиваем. И тут вот можно посмотреть, куда лучше затянуть. Ну, мне вот кажется, тут вот у нас есть такая косичка маленькая. Вот. Так. Сюда. Ну и вот тут вот можно немножечко тоже как раз скрепить надежнее. Раз. Сюда протянем. 2. И тут уже, смотрите, вы просто обратите внимание на то, что вот мы ввели сюда нить. Теперь лучше ее развернуть, провести немножко в другую сторону. И потом опять, например, развернуть. Это для того, чтобы хвостик не выскочил и нигде не показался в ненужный момент. Да, то есть, чтобы все надежно было закрыто и спрятано. Вот так вот можно повернуть и вот, например, вот тут вот его еще протягивать, да. Немножечко сюда еще уведу. Это также можно сделать при помощи иглы. Ну, мне вот как бы здесь удобней
И быстрее, кажется, это сделать крючком небольшим. Тут у меня вот 4,5 крючок. Ну, вы можете взять любой подходящий, который вы считаете подходящим. 3,5, пятерка даже подойдет. В принципе, можно и большим крючком даже спрятать, но это будет не так удобно. Есть. Ну и, конечно же, вот этот хвостик, его можно было в самом начале ввязать тоже. Его мне удобнее при помощи иглы прятать. Вот, поэтому беру иглу и просто вот так вот ввязание немного еще сейчас протяну эту нить. Тоже она, в принципе, на самом деле уже никак никуда не выскочит. Вот, поэтому, ну, это просто так, знаете, для полной 200% уверенности. Вот. И здесь вот тоже обрезаем и расправляем. Все. У нас полностью связана корзинка. Сейчас я займусь тем, что я буду ее отпаривать при помощи утюга. Если у вас есть парогенератор, вообще супер. Но перед этим я вам рекомендую ее вывернуть. Да? Давайте сейчас вот так вот вывернем. Потому что это у нас же была изнаночная сторона. Мы выворачиваем. Вот, смотрите, как сразу симпатично. Да, еще симпатичнее, чем было только что. И теперь вот я буду гладить внутри, да, то есть изнутри проходиться утюгом по изнаночной стороне. Соответственно, эту сторону мы не приглаживаем. Вот. Ну и после того, как ее немножечко выровняем, вернемся и прикрепим с вами вот здесь вот пуговицы. Итак, финальный этап пришивания пуговиц. Да? Вы можете посмотреть, как выглядит сейчас корзинка. Я ее только что обработала паром. Вот, и она еще выровнялась. Вот эти ручки выровнялись. Вообще я рекомендую вам не один даже раз да, отпаривать ваши изделия. Вот, поэтому после того, как я пришью пуговички, я еще разочек сделаю влажно-тепловую обработку. Итак, смотрите, пуговицы будем пришивать, да, вот прикидываем вот тут вот. Давайте начнем с вот этой вот, потому что тут у нас есть переход, и просто чтобы не было такого как бы сдвига, то есть мы по вот этой вот будем ориентироваться, где пришить вторую пуговичку, да, примерно вот тут вот. Ну и соответственно вводим иголку с ниткой. Сильно не тяните, потому что пряжа тянется и может просто выскочить. Вот. Вы, конечно, можете пришить или, ну, как скажем, привязать при помощи трикотажной пряжи, да, чтобы в цвет, если вдруг у вас сложности, допустим, подобрать нить или как-то так, но я пришиваю нитью. Меня устраивает тут вариант, который получается. Вот. Я прошиваю тоже, обращаю ваше внимание, пришиваю прямо вот, ну, как бы насквозь, да, просто все время слежу и контролирую, не вылазит ли, не выглядит ли как-то чересчур. Так, а сейчас я немножечко добавлю свет, может быть, так будет лучше. Вот. Забыла включить лампу сразу. Ну, надеюсь, что не слишком темная получилась там в начале видео. Вот тут вот можно все время проверять, чтобы, ну, как бы не получился такой вариант, что у вас нитка, да, видна как бы по всей задней стенке. Конечно же, обязательно прячем ее.
И вообще, ну, незаметно все переходы делаем. Ну, об этом, я думаю, не стоит говорить, да. Это, кстати, мой самый нелюбимый этап. Хотя я вот смотрю девчонок, которые вяжут, да, мастер-классы, которые свои тоже выставляют. И, ну, и просто смотрела интервью, вот, какие-то прямые эфиры. Это не только я не люблю, а вообще я так понимаю, что это очень даже распространенная нелюбовь к шитью у вязальщиц, скажем так. Вот. Так, ой, тут куда-то не туда завела иголку. Вот. Думаю, этого будет достаточно, чтобы держалась крепко уже пуговица. Так, и тут вот сейчас пробую вывести в такое местечко, которое можно будет спрятать. Вот как-то так. Вывожу нить. И желательно, смотрите, вывести ее вот сюда, в нижнюю часть. Вот. Тут не так будет заметно, то есть даже если какая-то ниточка там, допустим, будет торчать или останется, ну вдруг, да, то здесь как бы ее с меньшей вероятностью кто-либо заметит. Вот. Поэтому рекомендую здесь делать ваш узелок. Вот таким вот образом. Все. Вот пришитая пуговичка. И аналогично пришиваем вторую пуговицу. Проверяем, смотрите, сейчас, да, вот как она, вот здесь вот, да. Тут, видите, такой вот переход у нас получился, ну, что вы застегнете, и это будет вообще не видно. Поэтому совершенно не стоит переживать по этому поводу. Вот, ну и тут я ориентируюсь, вот где у меня, да, вот край, и относительно края, где у меня находится пуговичка. И точно так же я буду здесь, да, то есть вот примерно вот тут вот буду ее пришивать. Итак, мы пришили пуговички. Смотрите, как все аккуратненько. С этой стороны тоже ничего не видно. Можем застегнуть сейчас. Вот наши петельки, да, которые мы с вами специально вывязывали. Вот так вот застегивается. Раз. И точно так же застегнем сейчас два. Вот. Вот так вот на кроватку можно подвесить эту корзинку. И такой замечательный аксессуар для уютной детской комнаты, сделанный еще и вашими руками, готов. Спасибо большое за внимание. Надеюсь, что мастер-класс вам понравится. И делитесь своими работами в Instagram.